Тишина в зале суда давила на уши, словно тонкая, но прочная ткань, готовая вот-вот лопнуть от внутреннего напряжения. Солнечные лучи, проникавшие сквозь высокие арочные окна, высвечивали напряженные, застывшие лица собравшихся родственников, словно мумии, вырванные из своих гробниц жаждой наживы. В центре, за массивным полированным деревянным столом, сидел чопорный адвокат в безупречном костюме, держа в руках запечатанный конверт цвета слоновой кости, последнюю волю покойного Аркадия Львовича, человека, чье баснословное богатство после его внезапной кончины, вызванной странным сердечным приступом в возрасте 78 лет, стало невидимым, но оттого еще более ожесточенным яблоком раздора для некогда дружной, связанной кровными узами семьи. Его племянники, братья Олег и Станислав, сидели по разные стороны стола, словно два хищника, готовых вцепиться друг другу в глотки из-за добычи. Их взгляды, обычно полные напускной теплоты и родственной близости во время семейных торжеств, сейчас были холодны и подозрительны, скользя друг по другу с неприкрытой неприязнью. Их жены, Виктория, надменная блондинка с острым языком, и Ирина, тихая брюнетка с тревожными глазами, поддерживали мужей, но в их тщательно скрываемых эмоциях тоже читалось напряжение, алчность и скрытое лихорадочное волнение. Единственной, кто сохранял внешнее, почти ледяное спокойствие, была младшая сестра Аркадия Львовича, София. Женщина с мудрым и печальным взглядом, словно древняя прорицательница, предчувствующая неминуемую беду, разверзающуюся над их головами. Она сидела чуть поодаль от эпицентра назревающего конфликта, в тени высокой колонны, наблюдая за этой жалкой картиной человеческой жадности с тихой, всепонимающей грустью. Атмосфера в зале суда была наэлектризована невидимыми нитями ожидания и скрытой, клокочущей враждебностью. Все присутствующие знали, что оглашение завещания безвозвратно изменит их жизни, перекроит их судьбы, но никто, даже София со своей проницательностью, не мог предположить, насколько разрушительными и трагическими окажутся эти изменения, какую бездну корысти и ненависти они обнажат. Адвокат, откашлявшись, словно прочищая горло перед важным объявлением, нарушая гнетущую, почти физическую тишину, и медленно, с театральной важностью, вскрыл конверт цвета слоновой кости. Его пальцы, казалось, дрожали от осознания весомости момента. Он достал сложенный в несколько раз лист пергамента и откашлялся еще раз, прежде чем начать читать. «Завещание Аркадия Львовича», — произнес он торжественным голосом, эхом отразившимся от высоких стен зала. Все затаили дыхание, словно перед прыжком в ледяную воду. «Я, Аркадий Львович, находясь в здравом уме и твердой памяти», продолжал адвокат, монотонно зачитывая юридические формулировки, которые, казалось, не имели никакого значения для собравшихся, чьи мысли уже витали вокруг несметных богатств покойного. Олег, старший из братьев, самоуверенный бизнесмен с холодным, расчетливым взглядом, украдкой взглянул на Станислава, своего младшего брата, вечно завидовавшего его успехам. В его глазах читалось нетерпение и уверенность в том, что большая часть наследства достанется именно ему, как старшему и более успешному. Станислав, напротив, нервно теребил манжет рубашки, его лицо выражало смесь надежды и тревоги. Он давно считал себя обойденным вниманием дядюшки и теперь лелеял тайную надежду на то, что справедливость наконец восторжествует. Их жены также обменялись короткими, ничего не выражающими взглядами. Виктория, жена Олега, уже строила планы, как потратит доставшуюся им долю наследства, представляя себе новые драгоценности и роскошные поездки. Ирина, жена Станислава, напротив, думала о том, как эти деньги помогут им расплатиться с долгами и, наконец, почувствовать себя финансово независимыми. Лишь София продолжала сидеть неподвижно, ее взгляд был устремлен на адвоката, словно она пыталась прочесть не только слова завещания, но и ту тайную пружину, которая привела к такому странному распределению наследства, о котором никто из них даже не подозревал. Наконец, после долгих минут зачитывания формальностей, адвокат перешел к самой сути завещания.
Все свое движимое и недвижимое имущество, включая банковские счета, ценные бумаги и объекты недвижимости, я завещаю. Голос адвоката дрогнул, словно он сам был удивлен прочитанному. В зале повисла оглушительная тишина. Все взгляды были прикованы к нему. «Не моим прямым наследником», — продолжил он, повысив голос, чтобы заглушить нарастающий шепот удивления. Олег и Станислав переглянулись в недоумении. Их жены замерли, словно пораженные электрическим током. София слегка наклонила голову, ее глаза сузились. О моей давней подруге и компаньонке адвокат сделал паузу, словно наслаждаясь произведенным эффектом. Госпоже Еве Морозовой. Имя Евы Морозовой прозвучало в зале суда, словно гром среди ясного неба, вызвав волну изумления и негодования. Олег побагровел, его кулаки сжались. Станислав издал негромкий, сдавленный стон. Виктория ахнула, прикрыв рот ладонью, а Ирина испуганно переглянулась с мужем. Лишь София не изменилась в лице, лишь легкая тень скользнула по ее спокойному взгляду. «Кто эта женщина?» — прорычал Олег, его голос дрожал от ярости. «Какая еще компаньонка? Мы его единственные родственники». Адвокат поднял руку, призывая к тишине, хотя сам выглядел несколько растерянным. Госпожа Морозова долгие годы была деловым партнером и близким другом покойного. Согласно завещанию, ей переходит абсолютно все имущество Аркадия Львовича. «Этого не может быть!» — воскликнул Станислав, вскакивая с места. «Это какая-то ошибка. Он не мог так поступить с нами. Сожалею, но таково было последнее волеизъявление вашего дяди», — спокойно ответил адвокат, перелистывая страницы завещания. В зале поднялся шум. Возмущенные голоса родственников сливались в нестройный гул. Олег и Станислав наперебой выкрикивали обвинения, их жены пытались их успокоить, но сами были явно потрясены услышанным. София поднялась и тихим, но властным голосом прервала всеобщий гвалт. «Прошу тишины». Все взгляды обратились к ней. В ее глазах читалась усталость и какое-то странное смирение. Если такова была воля Аркадия, значит, на то были свои причины. Но какие причины? Взвился Олег. Эта женщина наверняка какая-то аферистка. Она просто втерлась к нему в доверие. «Я не знаю, кем была госпожа Морозова для моего брата», — ответила София, ее голос звучал ровно, без эмоций. «Но я знаю Аркадия. Он никогда не принимал необдуманных решений. Мы не позволим этому так закончиться», — заявил Станислав, обращаясь к брату. «Мы оспорим это завещание». Олег кивнул, его лицо исказила злобная усмешка. «Мы найдем способ доказать, что он был не в себе, когда подписывал эти бумаги. Эта женщина не получит ни гроша». Виктория и Ирина поддержали своих мужей, их глаза горели жаждой наживы. София вздохнула и покачала головой. «Вы совершаете большую ошибку. Память о брате заслуживает большего уважения». Но ее слова остались неуслышанными. Родственники были ослеплены гневом и разочарованием. Они уже строили планы, как будут бороться за наследство, не подозревая, что эта борьба не только разрушит их семьи, но и откроет такие тайны прошлого, которые навсегда изменят их представление о покойном Аркадии Львовиче и его загадочной компаньонке. Адвокат молча наблюдал за этой сценой, понимая, что оглашение завещания стало лишь началом новой, гораздо более ожесточенной борьбы. Борьба за наследство Аркадия Львовича разгорелась с новой силой, словно лесной пожар, подпитываемый ветром человеческой жадности. Олег и Станислав, объединив свои усилия, наняли лучших адвокатов, готовых оспорить завещание любыми законными и не совсем законными способами. Виктория и Ирина, словно две фурии, подстрекали своих мужей, подбрасывая в огонь их негодования, все новые подозрения и обвинения в адрес таинственной Евы Морозовой. «Эта женщина — обычная аферистка», — кипятился Олег, мечась по своему роскошному кабинету. «Она окрутила нашего дядюшку, воспользовалась его слабостью. Мы должны найти на нее компромат.
поддакивала Виктория, ее глаза горели мстительным огнем. Узнать, кто она такая, чем занималась. Станислав, обычно более сдержанный, и тот был одержим жаждой справедливости, как он это называл. «Он всегда больше любил Олега», — ворчал он, «но чтобы лишить нас всего ради какой-то посторонней. Это несправедливо». Ирина молча поддерживала мужа, но в ее глазах читалась не только жажда богатства, но и какой-то скрытый страх, словно она предчувствовала недоброе. София наблюдала за этой ожесточенной борьбой с возрастающей тревогой. Она чувствовала, что за завещанием ее брата кроется какая-то тайна, какая-то история, которую они отказывались видеть в своей слепой жажде наживы. Она пыталась поговорить с племянниками, призвать их к благоразумию, но ее слова разбивались о стену их предубеждений и корысти. «Вы не знаете эту женщину», — говорила она им, — «вы судите, не имея никаких доказательств». «А какие нам нужны доказательства?» — огрызался Олег. Он оставил ей все. Это уже говорит само за себя. «Аркадий был мудрым человеком», — возражала София. «Он не стал бы так поступать без веских причин. Или он просто выжил из ума на старости лет», — цинично заявил Станислав. София вздохнула, понимая, что их ослепила жажда денег. Она решила провести собственное расследование. Она наняла частного детектива, чтобы тот выяснил все о Еве Морозовой. Она чувствовала, что только так сможет понять истинную причину такого неожиданного завещания и, возможно, предотвратить дальнейшее разрушение их семьи. Тем временем адвокаты Олега и Станислава вели активную работу. Они собирали любые сведения, которые могли бы поставить под сомнение психическое состояние Аркадия Львовича в момент составления завещания. Они опрашивали его врачей, соседей, бывших сотрудников, пытаясь найти хоть малейший намек на его неадекватность. Напряжение нарастало с каждым днем, словно туча перед грозой, готовой разразиться разрушительным ливнем. Никто из них не подозревал, что истинная буря еще впереди, и ее эпицентром станет не зал суда, а их собственная семейная история, хранящая давние, тщательно скрываемые секреты. Частный детектив, нанятый Софией, оказался человеком немногословным и дотошным. Несколько недель он словно тень следовал за едва заметными нитями прошлого Аркадия Львовича, собирая по крупицам информацию о его жизни вне круга семьи. Он посещал старые архивы, разговаривал с бывшими коллегами по бизнесу, разыскивал давних знакомых. Постепенно перед Софией начала вырисовываться картина, совершенно не совпадавшая с тем образом властного и несколько отстраненного родственника, каким она всегда знала своего брата. Выяснилось, что Ева Морозова появилась в жизни Аркадия Львовича около 20 лет назад. Она была талантливым экономистом и обладала редкой интуицией в деловых вопросах. Их сотрудничество началось с небольшого совместного проекта, которое со временем переросло в крепкое партнерство, основанное на взаимном уважении и доверии. Многие старые знакомые Аркадия Львовича отзывались о Еве как о женщине умной, честной и преданной делу. Никто из них не упоминал о каком-либо романтическом интересе между ними, подчеркивая исключительно деловой характер их отношений. Однако однажды детектив передал Софии странную находку, старую фотографию, сделанную около 30 лет назад. На ней были запечатлены молодые Аркадий и Ева, стоящие рядом на каком-то торжественном мероприятии. Их лица светились улыбками, а в их взглядах читалось нечто большее, чем просто деловая симпатия. София почувствовала, как в ее сердце закрадывается тревога. Неужели между ее братом и этой женщиной была какая-то тайная связь? Тем временем адвокаты Олега и Станислава продолжали свою работу. Они обнаружили некоторые финансовые документы, которые показались им подозрительными. Речь шла о крупных денежных переводах на имя Евы Морозовой, датированных последними годами жизни Аркадия Львовича. Это стало для них новым поводом для обвинений. «Вот оно!» — торжествовал Олег, размахивая копиями банковских выписок перед носом своего адвоката. Он просто спонсировал эту аферистку. Она выкачивала из него деньги.
«Мы сможем использовать это в суде», — уверенно заявил адвокат. «Это докажет ее корыстные мотивы». Станислав, несмотря на свою жажду наследства, чувствовал какое-то смутное беспокойство. Что-то в этой истории казалось ему неправильным, нелогичным. Он не мог до конца поверить в то, что его дядя, всегда такой проницательный и осторожный, мог стать жертвой банальной аферы. Напряжение достигло своего пика, когда состоялось очередное судебное заседание по делу о наследстве. Адвокаты Олега и Станислава представили суду найденные финансовые документы и показания нескольких свидетелей, которые пытались очернить репутацию Евы Морозовой. В зале суда царила атмосфера враждебности и взаимных обвинений. София молча наблюдала за происходящим, чувствуя, как правда ускользает от них, погребенная под слоем лжи и предубеждений. Она знала, что ключ к разгадке этой тайны лежит где-то глубоко в прошлом ее брата, и она должна его найти, прежде чем их семья будет окончательно разрушена жаждой наживы. Неожиданный поворот в деле о наследстве произошел совершенно случайно. София, разбирая старые бумаги Аркадия Львовича в его загородном доме, наткнулась на запертую шкатулку. Ключа нигде не было, и ей пришлось воспользоваться помощью старого садовника, который много лет проработал на ее брата. Внутри шкатулки она обнаружила не драгоценности или деньги, а толстую пачку писем, перевязанных шелковой лентой. Пожелтевшая бумага хранила следы времени, а на конвертах стояло одно и то же имя — Ева Морозова. София с замиранием сердца начала читать. Письма были написаны рукой Аркадия Львовича много лет назад, еще до того, как Ева стала его деловым партнером. В них открывался совершенно иной человек, страстный, нежный, глубоко чувствующий. Он писал о своей любви к Еве, о том, как она изменила его жизнь, наполнила ее смыслом и радостью. Становилось очевидно, что между ними существовала не просто деловая связь, а глубокое и сильное чувство. В одном из писем Аркадий Львович упоминал о трагическом событии, которое навсегда изменило их судьбы. Много лет назад у Евы родилась дочь, но ребенок умер вскоре после рождения. Аркадий писал о той боли, которую они пережили вместе, о том, как это горе сблизило их еще сильнее. Он признавался, что всегда считал дочь Евы своей собственной крестницей и тайно заботился о ее матери все эти годы. София почувствовала, как у нее перехватывает дыхание. Неужели Ева Морозова, мать умершей дочери Аркадия? Это объясняло многое. Его заботу о ней, его желание обеспечить ее будущее. Но почему он скрыл это от своей семьи? В последнем письме, датированном незадолго до его смерти, Аркадий Львович писал о своем тяжелом состоянии здоровья и о своем желании оставить Еве все свое имущество в знак благодарности за ее любовь и поддержку на протяжении многих лет. Он просил прощения у своих родственников за это решение, объясняя, что Ева была для него самым близким человеком на свете. София вышла из дома с пачкой писем в руках, словно неся на руках хрупкую правду. Теперь она понимала мотивы своего брата. Но как она могла донести эту правду до Олега и Станислава, ослепленных жаждой наживы? Она знала, что им будет трудно поверить в эту историю, особенно после всех тех обвинений, которые они выдвинули против Евы Морозовой. Тем не менее, она чувствовала, что должна попытаться. Память о брате заслуживала того, чтобы его последнее желание было исполнено, а их семья не была разрушена окончательно из-за недоразумения и корысти. Впереди ее ждал трудный разговор с племянниками, разговор, который мог либо примирить их с прошлым, либо окончательно расколоть их семью. София назначила встречу с Олегом и Станиславом в том же зале суда, где оглашалось завещание. Она чувствовала, что это символичное место, где когда-то была озвучена воля ее брата, должно стать и местом открытия правды. Братья пришли, хмурые и полные подозрений, в сопровождении своих адвокатов. Виктория и Ирина остались дома, уверенные в скорой победе своих мужей. «Что еще?» — нетерпеливо спросил Олег, скрестив руки на груди. «Мы заняты подготовкой к очередному заседанию. У меня есть кое-что,
что вы должны увидеть», — спокойно ответила София, положив пачку писем на стол. Станислав недоверчиво нахмурился. «Что это? Еще какие-то бумаги от этой Морозовой?» «Это письма Аркадия», — тихо произнесла София. Братья переглянулись. Олег взял одно из писем, пробежал глазами несколько строк и презрительно усмехнулся. Сентиментальные бредни старого человека. Какое это имеет отношение к делу? «Прочитайте внимательно», — попросила София. «Прочитайте все». С неохотой братья начали читать письма. По мере того, как они углублялись в строки, написанные рукой их дяди много лет назад, их лица менялись. Удивление сменялось недоумением, затем медленно проступающим осознанием. Они узнавали в этих словах того Аркадия, которого знали в детстве, доброго и любящего человека, способного на глубокие чувства. Когда они дошли до письма, где Аркадий упоминал о дочери Евы и о той боли, которую они вместе пережили, в зале повисла тишина. Олег опустил письмо на стол, его лицо было бледным. Станислав молчал, уставившись в одну точку. «Он любил ее», — наконец пробормотал Олег. «Не просто любил», — ответила София. «Она была для него самым близким человеком после той трагедии. Он считал ее дочь своей крестницей, хотя девочка и умерла. Он чувствовал ответственность за Еву. Но почему он скрыл это от нас?» — спросил Станислав, его голос звучал растерянно. «Я думаю, он не хотел причинять вам боль», — предположила София. «Возможно, он чувствовал вину за то, что его чувства к Еве были такими сильными. А может быть, он просто хотел защитить их тайну». Адвокаты братьев молча наблюдали за происходящим, понимая, что ситуация кардинально изменилась. Обвинения в корысти и афере теперь выглядели несостоятельными. «Это меняет все», — тихо произнес адвокат Олега. «Что же нам теперь делать?» — спросил Станислав, впервые за долгое время обращаясь к тете с искренним вопросом. София посмотрела на своих племянников. В их глазах она увидела не только растерянность, но и проблеск раскаяния. «Подумайте о памяти вашего дяди», — сказала она. «Подумайте о его последней воле. Он хотел, чтобы Ева была счастлива. Разве вы можете пойти против его желания теперь, когда знаете правду?» Братья молчали, погруженные в свои мысли. В зале суда снова воцарилась тишина, но на этот раз она была иной, тишиной размышления и переосмысления. София ждала, надеясь, что семена правды наконец прорастут в их очерствевших от жадности сердцах. Несколько дней после встречи в зале суда прошли в напряженном молчании. Олег и Станислав не связывались с Софией, словно переваривали услышанную правду, пытаясь осознать глубину тайны, которую долгие годы хранил их дядя. Виктория и Ирина, не зная о найденных письмах, продолжали настаивать на борьбе за наследство, подпитывая гнев своих мужей подозрениями в адрес Евы Морозовой. «Не верьте ни единому слову этой старой лисы», — убеждала Виктория Олега. «Она просто разыграла спектакль перед вашей теткой. Эти письма могут быть подделкой. Она околдовала твоего дядюшку», — вторила ей Ирина, пытаясь убедить Станислава. «Не позволяй какой-то проходимке лишить наших детей будущего». Однако в сердцах Олега и Станислава уже поселилось зерно сомнения. Слова тети Софии и особенно письма их дяди заставили их по-новому взглянуть на ситуацию. Они вспоминали редкие моменты, когда Аркадий Львович говорил о какой-то важной женщине в своей жизни, но всегда делал это уклончиво, словно оберегая свою тайну от посторонних глаз. Теперь эти обрывочные воспоминания складывались в цельную картину. Однажды вечером Олег не выдержал и рассказал Виктории о найденных письмах. Ее реакция была бурной. Она обвинила Софию в сговоре с Евой Морозовой, заявила, что это очередная попытка обмануть их и лишить законного наследства. «Я не верю ни единому слову», — кричала она. «Мы должны бороться до конца. Эти деньги принадлежат нам». Станислав поступил иначе. Он позвонил Софии и попросил о новой встрече. Он хотел увидеть письма еще раз, перечитать их внимательнее, попытаться понять своего дядю. «Тетя София», — сказал он,
Встретившись с ней, я перечитал письма. И знаете, я верю. Верю, что дядя любил эту женщину. И что она значила для него очень много. София с облегчением вздохнула. Кажется, лед тронулся. Я рада, что ты понял, Станислав. Аркадий был добрым человеком. Он заслуживает того, чтобы его последняя воля была исполнена. А как же Олег? Спросил Станислав с тревогой. Виктория его ни за что не убедит. Она одержима этими деньгами. Я поговорю с ним, твердо ответила София. Я попытаюсь достучаться до его сердца. Он должен понять, что память о брате важнее любых богатств. Предстоял трудный разговор. София знала, что Олегом движет не только жажда наживы, но и уязвленное самолюбие. Он всегда считал себя главным наследником, и мысль о том, что его обошли, наносила болезненный удар по его самолюбию. Сможет ли София убедить его отказаться от борьбы? Сможет ли она сохранить остатки их семьи? Ответ на эти вопросы пока оставался под покровом неизвестности, но София была полна решимости бороться за мир и справедливость. Разговор с Олегом оказался тяжелым и изматывающим. София встретилась с ним в его офисе, просторном кабинете, обставленном дорогой мебелью, словно символизирующим его успех и уверенность в собственной правоте. Однако сейчас в его глазах плескалась не самоуверенность, а какая-то загнанная злость. «Тетя, я не понимаю, зачем вы все это делаете», — начал Олег, даже не предложив ей сесть. «Вы пытаетесь защитить эту аферистку, лишить нас того, что принадлежит нам по праву крови». «Олег, я не пытаюсь никого лишить наследства», — спокойно ответила София, присаживаясь в предложенное кресло. «Я лишь хочу, чтобы вы знали правду о вашем дяде и его отношениях с Евой». Олег усмехнулся. «Правда? Вы называете правдой сентиментальные письма старого человека? Я в это не верю. Она просто умело играла свою роль. Эти письма были написаны много лет назад, Олег», — возразила София. «До того, как Ева стала его деловым партнером. В них нет никакой корысти, только искренняя любовь и глубокая привязанность». «Любовь? К посторонней женщине, а не к родным племянникам?» В голосе Олега звучала обида. «Он любил вас по-своему, Олег», — попыталась объяснить София. «Но Ева была для него особенным человеком, особенно после той трагедии с ее дочерью. Он чувствовал себя обязанным ей». «Трагедия», — пробормотал Олег, в его голосе впервые промелькнула неуверенность. «Какая трагедия?» София рассказала ему о смерти дочери Евы, о той боли, которую они пережили вместе с Аркадием. Олег слушал, хмуря брови, но в его глазах уже не было прежней ярости. «Почему мы никогда об этом не знали?» — спросил он тихо. «Аркадий был очень скрытным человеком», — ответила София. «Он не любил делиться своими переживаниями. Возможно, он хотел оградить вас от этой боли». Наступило молчание. Олег смотрел в окно, словно пытаясь разглядеть в сером городском пейзаже ответы на мучившие его вопросы. «Виктория никогда в это не поверит», — наконец произнес он. «Она уже настроила наших адвокатов. Она считает, что мы должны бороться до конца. Олег, подумай, что для тебя важнее, деньги или память о твоем дяде?» — спросила София. «Ты действительно хочешь опорочить его имя в суде, выставлять его ненормальным, только чтобы получить наследство, которое он завещал другому человеку по веским причинам?» Ее слова, казалось, задели Олега за живое. Он отвернулся от окна и посмотрел на тетю с какой-то новой, задумчивой интонацией в глазах. «Мне нужно время, чтобы все это обдумать», — сказал он. «Это слишком неожиданно». София кивнула, понимая, что пробила брешь в его броне. Она знала, что борьба еще не окончена, но теперь у нее появилась надежда. Надежда на то, что правда и память о прошлом окажутся сильнее жажды наживы и семейной гордыни. Она встала, прощаясь с племянником, и вышла из его кабинета, чувствуя легкую усталость, но и едва заметную, хрупкую надежду на примирение. Время тянулось мучительно медленно. София с тревогой ждала решения Олега. Станислав, после разговора с тетей,
стал более задумчивым и отстраненным, что вызывало недовольство Виктории и подозрения Ирины. Женщины чувствовали, что что-то меняется, но не могли понять, что именно. «Ты какой-то странный стал», — ворчала Виктория на Олега. «Что эта старуха тебе наговорила? Не вздумай отступать. Эти деньги — наше будущее». «Замолчи, Виктория», — резко обрывал ее Олег, погруженный в свои мысли. «Ты ничего не понимаешь». Ирина пыталась выяснить у Станислава причину его молчания, но тот лишь отмахивался, говоря, что ему нужно время. Внутри него шла внутренняя борьба. С одной стороны, соблазн легких денег все еще был силен, с другой, письма дяди и слова тети Софии заронили в его сердце сомнения в правильности их борьбы. Наконец, через несколько дней Олег позвонил Софии. Его голос звучал устало, но в нем чувствовалась какая-то новая решимость. «Тетя, я все обдумал. Вы правы. Память дяди важнее денег. Я не буду оспаривать завещание». София почувствовала, как камень падает с ее плеч. «Олег, я так рада это слышать. Ты поступил правильно». «Но Виктория, она не согласится», — с горечью произнес Олег. Она уже подала новые иски, наняла еще одного адвоката. Она одержима этой идеей. «Я поговорю с ней», — твердо сказала София. «Я попытаюсь объяснить ей, что они совершают ошибку». Разговор с Викторией оказался еще сложнее, чем с Олегом. Женщина была непреклонна в своей жажде наживы. Она кричала, обвиняла Софию в корысти, называла Еву Морозову аферисткой и отказывалась верить в историю о ее дочери и отношениях с Аркадием Львовичем. «Вы просто хотите нас обобрать», — шипела Виктория. «Эта старая ведьма околдовала вашего братца, а вы ей подыгрываете». София сохраняла спокойствие, пытаясь донести до Виктории правду, но все ее слова разбивались о стену ее предубеждений и алчности. «Виктория, подумай о своей душе», — сказала София в отчаянии. «Эти деньги не принесут тебе счастья, если они достанутся ценой попрания памяти близкого человека и разрушения семьи». Но Виктория лишь презрительно рассмеялась. «Счастье без денег — ничто. А что касается памяти, какая разница, что там было у старика с какой-то бабой? Главное, что его деньги должны принадлежать нам». София поняла, что убедить Викторию невозможно. Ее сердце ожесточилось от жажды богатства. Теперь оставалась надежда только на Станислава. София позвонила ему и попросила о встрече. Она чувствовала, что он способен принять правильное решение. «Станислав, Олег отказался от борьбы», — сказала София, встретившись с ним. Но Виктория продолжает настаивать. «Что будешь делать ты?» Станислав вздохнул. В его глазах читалась усталость и разочарование. «Я не хочу больше этой вражды, тетя София. Я устал от постоянных споров и подозрений. Письма дяди, они тронули меня. Я верю вам. Я не буду оспаривать завещание». София с благодарностью посмотрела на племянника. Впервые за долгое время она почувствовала проблеск надежды на то, что их семья сможет избежать окончательного разрушения. Но битва за наследство еще не была окончена. Виктория, ослепленная жадностью, была готова идти до конца, и никто не знал, какие еще сюрпризы приготовила им эта запутанная история. Судебные тяжбы продолжались, несмотря на отказ Олега и Станислава от дальнейшей борьбы за наследство. Виктория, словно разъяренная фурия, подавала все новые иски, пытаясь оспорить завещание Аркадия Львовича. Ее адвокаты, подпитываемые щедрыми гонорарами, цеплялись за любую юридическую лазейку, пытаясь доказать недееспособность покойного или корыстные мотивы Евы Морозовой. Ирина, жена Станислава, все больше отдалялась от Виктории. Ее мучила совесть, и она чувствовала, что они поступают неправильно, идя против последней воли дяди. Она пыталась поговорить с Викторией, убедить ее остановиться, но та была глуха к ее доводам. «Ты просто завидуешь», — кричала Виктория. «Тебе жалко, что все достанется не тебе». «Дело не в деньгах, Виктория», — пыталась объяснить Ирина. «Дело в памяти Аркадия Львовича. Он любил Еву. Он хотел, чтобы она была счастлива.
Любил? Да он просто старый дурак, которого эта змея обвела вокруг пальца. Презрительно фыркала Виктория. София, видя, что судебная война, развязанная Викторией, затягивается, решила встретиться с Евой Морозовой. Она хотела познакомиться с женщиной, которая столько значила для ее брата, и рассказать ей о борьбе, которую ведет ее семья. Ева оказалась женщиной средних лет с тихим, но проницательным взглядом. В ее манерах чувствовалось достоинство и внутренняя сила. Она внимательно выслушала рассказ Софии, не перебивая и не выказывая никаких эмоций. «Я знала Аркадия много лет», — сказала Ева после долгого молчания. Ее голос звучал спокойно, но в нем чувствовалась глубокая печаль. Он был очень добрым и щедрым человеком. Он много для меня сделал. София рассказала Еве о письмах, которые нашла, о дочери Евы и о той трагедии, которая их сблизила. Ева слушала, опустив голову, и по ее щекам медленно текли слезы. «Он никогда не говорил об этом своей семье», — тихо произнесла Ева. «Он был очень скрытным. Он боялся причинить боль своим близким. Я думаю, он просто любил вас, Ева», — мягко сказала София. «И хотел позаботиться о вас после своей смерти». «Я никогда не просила его об этом», — ответила Ева. Его щедрость была безгранична. София рассказала Еве о борьбе, которую ведет Виктория, о ее жажде наживы и о том, как это разрушает их семью. «Я не хочу никаких споров», — сказала Ева. «Если его родственники считают, что я не заслуживаю этого наследства, я готова отказаться от него». София была поражена ее великодушием. «Нет, Ева», — твердо сказала она. «Аркадий хотел, чтобы это досталось вам. И я сделаю все, чтобы его воля была исполнена». София вернулась домой с твердым намерением положить конец этой бессмысленной войне. Она понимала, что единственный способ остановить Викторию — это раскрыть перед ней всю правду об отношениях Аркадия Львовича и Евы Морозовой. Она решила организовать встречу, на которой присутствовали бы все члены семьи и Ева. Она надеялась, что, услышав историю из первых уст, Виктория наконец поймет свою ошибку и смирится с последней волей покойного. Но София не могла и предположить, какие еще тайны хранит прошлое и какой неожиданный поворот ждет их всех на этой встрече. Встреча была назначена в доме покойного Аркадия Львовича. Большой, некогда наполненный жизнью и смехом, теперь он казался холодным и бездушным, словно отражая царившую в семье вражду. София пригласила Олега, Станислава с Ириной и, конечно же, Еву Морозову. Виктория пришла с опозданием, демонстративно показывая свое недовольство. Ее лицо выражало презрение и упрямство. София начала разговор спокойно, пытаясь создать атмосферу доверия. Она рассказала о найденных письмах, о любви Аркадия к Еве, о трагической потере их дочери. Олег и Станислав слушали молча, их лица выражали сочувствие и понимание. Ирина украдкой бросала виноватые взгляды на Еву. Лишь Виктория сидела, словно каменная, не выказывая никаких эмоций. Когда София закончила свой рассказ, в комнате повисла тишина. Ева молчала, опустив голову. Виктория презрительно усмехнулась. «Какая трогательная история», — саркастически произнесла она. «Прямо слезу вышибает. Но какое это имеет отношение к наследству? Старик мог писать что угодно, но это не значит, что он был в своем уме, когда завещал все этой посторонней женщине». «Виктория, это неправда», — тихо сказала Ирина, впервые открыто выступив против мужа. «Я верю Софии. Я верю письмам Аркадия. Он любил Еву, и он имел право распорядиться своим имуществом так, как считал нужным». Виктория смерила Ирину гневным взглядом. «Ты всегда была слабой и безвольной. Не лезь не в свое дело». «Нет, Виктория», — твердо ответила Ирина. «Я просто хочу поступить по совести. Мы должны уважать память Аркадия». Олег молчал, борясь с собственными противоречивыми чувствами. С одной стороны, жажда богатства, подпитываемая женой, все еще тлела в его душе. С другой, письма дяди и слова Софии заставили его усомниться в правильности их борьбы.
Наступил решающий момент. София посмотрела прямо на Еву. «Ева, вы слышали, что говорит Виктория? Она не верит ни единому слову. Что вы скажете в свое оправдание?» Ева подняла голову. В ее глазах не было ни злости, ни обиды. Только тихая печаль и какое-то странное смирение. «Мне нечего оправдываться, София», — спокойно ответила Ева. «Аркадий знал меня много лет. Он знал, какая я женщина. Если его родственники считают, что я не заслуживаю его наследства, я готова отказаться от него. Я никогда не стремилась к его деньгам. Для меня была важна лишь его любовь и поддержка». Эти слова, произнесенные с таким достоинством и искренностью, произвели сильное впечатление на всех присутствующих. Даже на лице Виктории промелькнула тень сомнения. Неожиданно дверь в комнату открылась, и на пороге появился пожилой мужчина, которого никто из них раньше не видел. Он выглядел растерянным и взволнованным. «Простите, что вмешиваюсь», — сказал он дрожащим голосом. «Я услышал шум и решил зайти. Я был близким другом Аркадия много лет». Все удивленно посмотрели на него. София почувствовала странное предчувствие. Казалось, эта история хранит еще не раскрытые тайны. Незнакомый пожилой мужчина, стоявший в дверях, казался смущенным всеобщим вниманием. Его взгляд блуждал по лицам присутствующих, словно он искал кого-то знакомого. «Меня зовут Лев Петрович», — представился он, его голос дрожал. «Я много лет дружил с Аркадием. Мы были вместе еще со студенческих времен». София почувствовала, как ее сердце забилось быстрее. Она инстинктивно поняла, что появление этого человека не случайно. «Лев Петрович, проходите, пожалуйста», — пригласила София. «Мы как раз обсуждали завещание Аркадия». Мужчина неуверенно вошел в комнату и остановился, бросив взгляд на Еву. В его глазах мелькнуло узнавание, смешанное с удивлением. «Ева? Не может быть. Аркадий говорил о вас. Лев Петрович, вы знакомы с Евой?» С любопытством спросила София. «Мы были знакомы очень давно», — ответил Лев Петрович, его взгляд снова обратился к Еве. В его глазах читалась какая-то старая, давно забытая боль. Наступила напряженная тишина. Все взгляды были устремлены на Льва Петровича и Еву, пытаясь разгадать тайну их прошлой связи. «Мы с Аркадием любили одну женщину», — неожиданно произнес Лев Петрович, его голос дрогнул от волнения. «Много лет назад. Ее звали Анна». В комнате воцарилось ошеломленное молчание. Имя Анна, словно электрический разряд, пронзило всех присутствующих. София почувствовала, как у нее похолодели руки. «Анна», — прошептала Ева, ее лицо стало бледным, как полотно. «Это были вы». «Да, Ева, это был я», — ответил Лев Петрович, его глаза наполнились слезами. «Мы оба любили ее. Но она выбрала Аркадия. Я никогда не переставал ее любить. И я знал, что у них была дочь». В этот момент Виктория, до этого сохранявшая скептическое молчание, ахнула и схватилась за сердце. Ее лицо исказило гримаса ужаса. «Дочь? Какая дочь?» Лев Петрович посмотрел на Викторию с недоумением. «Дочь Аркадия и Анны. Она умерла вскоре после рождения. Это было большим горем для них обоих». «Нет, этого не может быть», — пробормотала Виктория, ее голос дрожал. «Это ложь». «Виктория, что с тобой?» — встревоженно спросил Олег. Лицо Виктории стало пепельно-серым. Она смотрела на Еву с каким-то странным болезненным ужасом. «Анна — это моя мать», — прошептала она, и слезы хлынули из ее глаз. «Аркадий был моим отцом». В комнате воцарилась оглушительная тишина. Невероятная правда, словно удар молнии, поразила всех присутствующих. Завещание Аркадия Львовича приобрело совершенно новый смысл. Его щедрость по отношению к Еве теперь казалась не просто благодарностью за любовь и поддержку, а исполнением долга перед матерью его внебрачной дочери. Борьба за наследство внезапно обернулась драмой о давно скрываемых семейных тайнах и неожиданных родственных связях.
София почувствовала головокружение. Загадка завещания была разгадана самым непредсказуемым образом, обнажив такие глубины прошлого, о которых никто даже не подозревал. Шок от признания Виктории повис в воздухе, словно густой туман, парализовав всех присутствующих. Олег смотрел на жену, словно видел ее впервые. Станислав и Ирина переглядывались в полном изумлении. София чувствовала, как рушится ее прежнее представление о семье брата. Лишь Ева и Лев Петрович смотрели друг на друга с болью и пониманием в глазах, словно за долгие годы молчания между ними наконец-то возникла невидимая связь. «Это невозможно», — наконец пробормотал Олег, пытаясь осмыслить услышанное. «Виктория, что ты говоришь?» Виктория рыдала, закрыв лицо руками. «Это правда, Олег. Моя мать, Анна, она любила Аркадия. Она рассказывала мне о нем в детстве. Но она никогда не говорила, что он мой отец. Она умерла, так и не раскрыв этой тайны». Лев Петрович подошел к Виктории и осторожно коснулся ее плеча. «Анна была замечательной женщиной. Мы оба ее любили. Аркадий, он всегда жалел, что не смог быть рядом с тобой, Виктория. Но он боялся разрушить свою семью». София почувствовала, как в ее сердце поднимается волна сочувствия к Виктории. Вся ее прежняя надменность и жажда наживы теперь казались лишь защитной реакцией на боль и одиночество. «Виктория», — тихо сказала София, — «твой отец любил тебя. И я думаю, именно поэтому он позаботился о Еве. Он знал, что она была дорога Анне». Ева подошла к Виктории и обняла ее. «Мне жаль, что ты так долго не знала правды», — прошептала Ева. «Аркадий был хорошим человеком. Он всегда помнил о тебе». Виктория отстранилась и посмотрела на Еву заплаканными глазами. «Значит, он оставил все вам, чтобы позаботиться обо мне?» Ева кивнула. «Я думаю, это было его последним желанием. Он хотел, чтобы ты была обеспечена». В комнате воцарилась тишина, нарушаемая лишь тихими всхлипываниями Виктории. На лицах Олега и Станислава отражалось потрясение и стыд за свою недавнюю жадность. Ирина подошла к Виктории и обняла ее, пытаясь утешить. «Нам всем нужно время, чтобы это осмыслить», — сказала София. «Но я думаю, теперь мы понимаем истинные мотивы Аркадия. Его завещание было не проявлением несправедливости, а последней попыткой исправить ошибки прошлого и позаботиться о своей внебрачной дочери». Виктория медленно кивнула. Слезы постепенно перестали течь, и на ее лице появилось выражение смирения. «Я была не права», — прошептала она. «Я так хотела денег, что ослепла. Я не видела ничего, кроме собственной выгоды». «Ничего страшного, Виктория», — мягко сказала София. «Главное, что правда открылась. И теперь мы можем двигаться дальше. Как семья». Олег подошел к Виктории и обнял ее. Станислав и Ирина присоединились к ним. Впервые за долгое время в комнате почувствовалась не вражда, а какое-то хрупкое, зарождающееся единство. Ева посмотрела на Льва Петровича. В их взглядах читалось прощение и понимание. Прошлое, долгие годы разделявшее их, наконец отступило, уступая место настоящему. Борьба за наследство закончилась неожиданным образом. Не деньги, а давно скрытая семейная тайна стала ключом к примирению. Завещание Аркадия Львовича не разрушило их семью, а наоборот, помогло им узнать друг о друге нечто важное, обнажить скрытые чувства и обрести новую связь, основанную на прощении и понимании. Солнечные лучи, проникавшие сквозь окна, теперь освещали не напряженные лица, а тихие улыбки людей, которые наконец-то начали понимать истинную ценность семьи, которая оказалась гораздо дороже любого богатства. Спасибо за прослушивание. Буду безмерно благодарен, если оставите свое впечатление о истории. Также с удовольствием почитаю ваши пожелания и рекомендации по поводу улучшения видео. Хорошего дня, мира и крепкого здоровья.